Добрый вечер, дорогие друзья. Здравствуйте. Мы рады вас снова приветствовать в нашем любимом кинотеатре «Полярный» на третьем дне 4-го фестиваля «Золотой ворон». И сегодня у нас особый день, день документального кино. Почему так и какие фильмы мы будем смотреть, расскажет наш программный директор Александр Соломонов. А я вам хочу сказать, что, во-первых, мы все очень рады, что началась пурга. Это значит, что наши гости получат массу эмоций и впечатлений на всю жизнь. И мы надеемся, что часть гостей все-таки завтра улетит. А если не улетит, то эмоций будет еще больше. Но, собственно говоря, Сергей Пускипалис, который будет проводить творческий вечер сразу после фильма «Северный ветер бывает теплым», он, когда услышал такой вариант, он сказал: ну, это Чукотка. Все, он готов уже оставаться здесь и на неделю. Вот. Я вас всех призываю и приглашаю приходить на его мастер-класс, творческий вечер, который будет в 19:30. Параллельно с ним будет стартовать открытая тренировка Григория Дрозда в ДДТ. И мы начинаем. Здравствуйте, дорогие зрители, здравствуйте, уважаемые члены жюри, гости, участники фестиваля. Мы очень рады приветствовать вас. Спасибо, что приходите к нам. И сегодня мы действительно решили сделать День документального кино. Оба фильма, которые будут показаны, они относятся к программе неигровых полнометражных фильмов. Дело в том, что когда мы собирали и формировали эту программу, для нас было важно не просто найти какое-то кино, но и выстроить его, расставить в нашем графике таким образом, чтобы программа была неким высказыванием, некой нашей мыслью, которую мы хотели бы вам предложить на ваш суд. И сегодня у нас два фильма. Российский, который мы видим сейчас, «Северный ветер бывает теплым», и фильм «Куда возвращается мужчина». Два совершенно разных фильма, которые в то же время рассказывают нам очень похожие истории. Это очень похожая история, которая увидена двумя разными коллективами создателей. И вот так вот мы хотим их вам преподнести. Обе картины, на наш взгляд, совершенно достойные, и то, что мы ставим их вместе, это никоим образом не умаляет достоинства ни одной из них. И для представления картины «Северный ветер бывает теплым» я приглашаю на эту сцену продюсера картины Никиту Пугачева. Всем добрый день. Рад всех видеть. Отлично, что добрались, хотя нам препятствовала такая не очень приятная погода. Может быть, для местных она, конечно, и привычна. Я у вас первый раз, удивляюсь каждый день пейзажам, погоде, которая переменчивая, холодная, но тем не менее здесь очень здорово. У вас круто. Уточню, что я выступал сопродюсером этого фильма, то есть я помогал на этапе постпродакшена с монтажом, цветом, музыкой, звуком, но очень много знаю того, что происходило во время съемок, всякие интересности, поэтому после фильма, когда у вас будут вопросы, постараюсь на все ответить. Алексей Главков сейчас находится на съемках второй части, поэтому я сегодня приехал вместо него. Фильм, думаю, вам очень понравится. Это история человека, который выбрал для себя такой своеобразный образ жизни, который не идет на поводу у каких-то современных тенденций, живет один. Он делится своими мыслями, в фильме рассказаны его проблемы. Я думаю, много кто из вас найдет для себя пищу для размышления на будущее, о том вообще, какой выбор можно совершать в жизни и как можно жить. Спасибо. Спасибо большое. Я напоминаю, что после фильма у нас будет возможность задать вопросы, высказать свои мнения, пожелания, комментарии. И прошу вас, пожалуйста, не забывайте оставлять ваши голоса. Каждый голос очень важен. Я желаю вам интересного просмотра. Спасибо. Почти всегда я
живу один. Мой дом кочевье. Я оленевод, таежный пастух оленей. Никогда я не был в Париже. Подняться бы на Эйфелеву башню. Посмотреть, какая она, Франция. Французы, наверное, не знают, что такое молоко оленя. В Париж бы поехал и в Рим. Спасибо за фильм, спасибо, что приехали к нам. Спасибо, что позвали. Что-нибудь скажете, или мы сразу... Давайте сразу приступим к вопросам. Добрый вечер, меня зовут Дина. Спасибо большое за эту картину. Вы знаете, хотелось вначале немножко высказаться. Вроде бы человек счастлив, такой замечательный, здоровый, сильный, смелый, но его почему-то жалко, честное слово. Как будто бы ему там одиноко. На самом деле, да, он говорит об обратном. В конце было написано о том, что к нему часто приезжают гости, и так выдохнуло, ну классно. Сколько лет этому замечательному мужчине? Есть у него 5 детей, как давно он ведет вот такой образ жизни? И где-то замечательная женщина, которая родила ему 5 детей. Спасибо. Спасибо за вопрос. Насколько я знаю, живет он 20 лет, то есть это было в начале фильма рассказано. Ему, сейчас точно не скажу, но больше 40 лет. А с женой он развелся из-за того, что вот у них разные взгляды на жизнь, и наш герой, он предпочел жизнь таким отшельником в отдалении, а жена осталась в городе. Там на самом деле очень необычная история знакомства. Алексей поехал в Якутск по совершенно другим делам и познакомился с братом нашего главного героя. Они пробыли какое-то время вместе в лесах и добрались до, собственно, Саши, нашего героя. Познакомились с Александром, и там уже пришла идея, то, что нужно снимать фильм, потому что за неделю, пока они провели вместе, начали постоянно всплывать какие-то интересные факты. И Алексей, режиссер этого фильма, его это так зацепило, что он остался там на несколько месяцев и снял эту картину. It is interesting to see a film made by young men. I assume you live in a city. Why do you think we are getting more and more attracted to the life of older, grown-up people living in nature? Спасибо за вопрос. Для зрителей я перевожу. Вопрос заключается в том, что фильм снят молодым человеком, жителем города, о довольно зрелом человеке, который живет вдали от городской цивилизации. И почему, по мнению создателей картины, почему такие истории все больше нас привлекают? Ну, Алексею на самом деле 35 лет. То есть молодой. Молодой, но как бы пожил уже какое-то время. Я думаю, нас привлекают такие фильмы, потому что современные реалии, то есть удавка такая городская, и условия все больше и больше подавляют у нас какой-то внутренний мир. И когда мы смотрим на таких людей, которые живут свободной жизнью, они по-настоящему счастливы каким-то мелочам, не гонятся за какими-то стереотипами, то нам в глубине души хочется тоже ощутить что-то такое. И, как мне кажется, это ощущение из какого-то детства, когда у тебя нет еще каких-то проблем, жизненных задач, обязанностей, и ты на все смотришь чистым взглядом. Тебе все интересно, что-то новое открывать, и каждый день он проходит без каких-то забот. И когда ты смотришь на таких людей, мое мнение то, что притягивает именно этот факт. То, что они свободны, а мы все-таки не такие свободные, как эти люди, в силу нашего образа жизни. Текст для главного героя был составлен, или это были его слова все в фильме? Спасибо. Частично текст Алексей просил. Ну,
получается, что наш главный герой, он вообще не очень разговорчивый, но чем больше они времени проводили вместе, тем больше он раскрывался. И в начале фильма идет, конечно, прям такой очень четкий монолог, который Алексей записывал не с первого раза, помогая нашему главному герою выражать свои мысли и эмоции так, чтобы мы их поняли. Так что тут 50 на 50 получается. Здравствуйте, меня зовут Василий. Вот я как понял, это не совхозная какая-то единица, это он сам по себе, да? Да, человек живет сам по себе, то есть там есть такие же оленеводы, получается, которые живут где-то по соседству, просто там огромные территории отданы им для жизни, сотни квадратных километров. И они иногда встречаются, если нужно сделать какие-то общие полезные дела. Вот в фильме нам показывали, как они сжигали волчью яму, чтобы волки туда не возвращались. Так что они иногда как бы пересекаются, но живут основное время раздельно все. А где они берут спонсирование, там, патроны, оружие и так далее? Не услышал вопроса, четче, пожалуйста. Я говорю, где они спонсированные берут патроны, оружие и так далее, там, питание? Все, что вы видели, вот там соль, сахар, чай, макароны, им иногда, поскольку есть рация у всех, они в основном связываются по рации, то они могут попросить кого-то привезти себе на снегоходе. Вот. Машины туда не проедут, в основном зимой привозят на снегоходах. Ехать порядка суток. Алексей, когда приезжал, он тоже всякие подарки привозил, мешки там с солью, то есть все, что нужно просто в быту. Так-то и появляется. Хорошо, спасибо. Спасибо. Еще вопросы? Вопросы? Да, пожалуйста. Спасибо. Будет ли вторая зимняя часть этого фильма? А я вначале, когда представлялся, говорил, что вот в данный момент времени идут съемки продолжения. Простите, я просто не с работы поздно прибежала. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Алла Мостова. Я хотела бы узнать, это у него личное вот это хозяйство или фермерское, или государственное? Здравствуйте. Нет, это все личное. Построил он все сам, своими руками. И, то есть, получается, он живет на определенной территории, кочует от времени года в зависимости по разным местам. И в одном месте у него есть целый домик, который на зиму закрывает. В других местах он живет просто в палатках. Это все его. Добрый вечер, спасибо за хороший фильм. Он себя позиционирует как альбион, но он пасет оленей в горах и перегоняет через камни. У нас здесь это вообще, я вырос в тундре, поэтому я не понимаю, почему свои 100 голов перегоняет. Поэтому у него столько копытки, там он 6 голов насчитал, а еще больше сейчас переломано. Что я даже не понимаю, или это задумка режиссера, или вы его специально так гоняли, чтобы он через голые камни, это не бараны, олени не бараны, они живут в тундре и в тайге. Поэтому вот вопрос у меня такой, мне... А вы имеете в виду тот момент, когда он охотился? Нет, там именно идет стадо по голым камням. И идет все стадо, идет через... Я просто мне было ужасно смотреть на это, честно слово. Ну, специально там Алексей ничего не просил делать, нашего героя, то есть он снимал все как есть. Возможно, это была переправа просто через реку по весне, когда она еще... Ну, отвечая на ваш вопрос, скажу, что вот снимали все как есть. То есть такой инсайт еще, в принципе, олени дают еще какой-то смысл жизни. То есть если убрать оленей, он без них тоже может там выжить, но ему тогда абсолютно нечего будет делать. У него оленей немного, и там были оленеводы, у которых в несколько раз были больше стада. Но вот то, что вы видели в картине, это все так и есть. Почему, ответить, к сожалению, не могу. Фильм, конечно, очень хороший, замечательный, уникальный. А скажите, пожалуйста, у вас нет в плане снять фильм, но только с участием главной роли женщин?
с удовольствием снимусь. Хороший вопрос, спасибо. Я думаю, отвечая, наверное, от всей нашей команды, которая принимала участие, если мы найдем такую героиню, то обязательно снимем. Сейчас идет общение с РГО, Русское географическое общество, и вот будет зависеть от того, одобрят они нам съемки второй части или нет. Но, по крайней мере, мы уже начали снимать, и в зависимости от их решения немножко тогда скорректируется курс второго фильма. Вообще очень хотим. Спасибо большое. Благодарим нашего гостя. Я напоминаю, Никита Пугачев, продюсер фильма «Северный ветер бывает теплым». А сейчас, Никита, мы предлагаем вам поучаствовать в традиции нашего фестиваля. Вот тут здесь небольшие гостинцы от нас, и вы можете вручить этот подарок одному из зрителей. Это может быть за лучший вопрос, за лучшую реплику, за лучший комментарий. Или вам просто кто-то очень понравился в зале. Ну, я думаю, справедливо будет вручить этот подарок за вопрос про фильм с героиней. Спасибо большое. Я напоминаю, что мы с вами смотрели фильм «Северный ветер бывает теплым», а после творческого вечера Сергея Пускипалиса мы снова встретимся с вами здесь и посмотрим норвежский фильм «Куда возвращается мужчина». И я со своей стороны просто рекомендую, советую, если вы посмотрели этот фильм и у вас есть свободное время, посмотрите и второй фильм. Мне кажется, они очень интересно перекликаются. Это такой мостик, который мы постарались перебросить из Европы в Россию.